Форуму 2014 року. Приємно бачити тут знайомі обличчя, приємно бачити тут незнайомі обличчя, приємно, що в такий час ми думаємо про розвиток і значить у нас все буде добре. Мене звати Ростислав Чайка, я є головою комітету цієї конференції. І я розкажу трошки більше про те, що сьогодні буде відбуватися. Ми сьогодні зібралися для того, щоб поговорити про аутсорсинговий бізнес. Ми сьогодні зібралися про те, для того, щоб поговорити про те, як розвиватися в цьому бізнесі, як робити його більш успішним, як робити його більш зрілішим. І тема сьогоднішньої конференції це глобальні гравці. Тобто, ми кожного року задаємо якусь тематику, якусь тему, якусь ціль. Конференції минулого року це була боротьба за вищі рейти. Приємно, що я зустрічався з декількома компаніями, їм вдалося підвищити рейти після минулорічної конференції. Тема цьогорічної конференції це глобальні гравці. Нам би дуже хотілося, щоб українські аутсорсингові компанії були справді глобальними гравцями на ринку аутсорсингу, щоб вони знайшли свою цю маленьку чи, можливо, велику нішу. На глобальному ринку і змогли там реалізувати той потенціал українських інженерів, українських програмістів. Власне, цьому і присвячена цьогорічна конференція. В нас будуть сьогодні доповіді, у нас будуть сьогодні круглі столи. У нас буде можливість поспілкуватися. Нам дуже важливо, щоб якщо ви сюди прийшли з якимись конкретними знаннями, ви їх дотримали. Тому, будь ласка, Будьте активними, питайтеся, тут є багато людей, які можуть дійсно щось вам цікаве розказати. Якщо ви випадково десь не знайдете цих знань, підходьте до мене, можливо, я вас керую напряму до людини, яка добре розуміється в тому, що вам цікаво. І я сподіваюся, ви отримуєте сьогодні цей заряд енергії, цей заряд знань, який допоможе вам. Зробити вашу компанію більш успішною, які вам зробити ваш бізнес більше зріго. Хочу представити вам першого доповідача нашого Катю Суботіну з компанії Ялантіс. Компанія Ялантіс визначна тим, що зайняла, була одним з найкращих розробників на Yalantis, який зараз з'єднався з Одеском. І сподіваюся, можливо, це тема, яка заявлена особливості конвертації людей в сфері мобільної розробки, це була одна із тем, одна з їхніх специфічних знань, яка допомогла їм це зробити. Власне, про це я нам зараз розповість. Катя, тобі слово. Дякую. Як представили, Зову мене Катя Собочина. представляю компанію Єладріс. Несколько слов про нас. А, ми займаємося розробкою мобільних з 2009 року. прошли путь от 2 до 60 человек в команде, разработали более 200 приложений, мобильных приложений, занимаемся разработкой нативных iOS и Android приложений. Наша основная ниша – это компании и заказчики из Северной Америки, из Австралии, и начинаем осваивать активный рынок Западной Европы. Хочу рассказать о наших основных источниках лидов. Работаем мы на сегодняшний день в основном на тендерной бирже ELAPS. У нас там неплохие результаты. Очень много клиентов на протяжении последних пяти лет идут к нам в основном оттуда. И... Но начинали мы с ОДЕСК. Изначально все наши удачные, интересные первые проекты пошли к нам с биржи Odesk. Но так как ситуация поменялась, она стала больше ориентироваться на, на фрилансеров. Каким-то вот образом мы переключились на Иланс и продолжаем работать там. На сегодня тендерная биржа является основным, но не единственным источником новых продаж у нас. Мы прекрасно осознаем, что все-таки опасно ограничивать себя единственным источником, единственным клиентом, единственным заказчиком, который будет единственным источником наших продаж. Поэтому на сегодняшний день мы начинаем осваивать новые направления. Хотелось бы сказать пару слов о таких направлениях, как сайт. Туда к нам приходят в основном на сегодняшний день это заказчики с Иланса, которые нашли нас на Илансе, но предпочли связаться с нами напрямую. И еще одним из новых направлений, которые мы активно осваиваем, это новые продажи. То есть мы сами ищем клиентов и хотим не зависеть от входящих заказов. Одним из направлений это поиск стартапов на рынке денег. Следующим направлением является площадка дрибов, там, где размещают работы наши дизайнеры. Это очень интересный и новый ресурс для нас. Хочу немножко рассказать о нем. А, как только появились какие-то свободные ресурсы, свободное время и возможности, э, свободные руки, и у нас появилось больше возможностей осваивать новые направления, мы направили все свои силы именно туда. А, раньше дизайн не был ну, как бы основным источником э, работы. Либо Это был только сервис мобильной разработки. Но на сегодняшний день, когда у нас появилось больше свободных рук, и мы можем предлагать это как отдельный сервис, к нам начали обращаться именно за дизайном. В частности, недавно несколько проектов пришли к нам с площадки Dribble, заинтересовались исключительно ли дизайном, но в процессе общения мы предложили им расширить сотрудничество. И вот сейчас, как только мы заканчиваем дизайн, начинаем общение по поводу перехода на вторую платформу, как у компании есть только одна платформа, приложение. И им интересно было бы, хотя они об этом задумывались, но не планировали, интересно было бы попробовать э, начать сотрудничество с нами в этом направлении. То есть э, для нас мы сделали, для себя мы сделали такой выбор, что постарайтесь, как только появились возможности направить свои силы на поиск новых источников. А еще одним направлением для нас было холодных писем. Мы себя пробовали э, здесь. И э, первым вопросом перед тем, как начинать отправлять письма, для нас было, кому их писать. То есть писать всем подряд не было смысла, нужно было для себя определить какое-то направление, какую-то нишу. Мы э, поступили следующим образом. Э, мы выбирали какой-то сегмент. Например, это были агентства из Лондона. И писали письма на, напрямую туда, с рассказывали о нас и предлагали свои услуги. Но, к сожалению, это направление не очень хорошо для нас работало, результата не было. С чем это связано? С тем, что очень сильно холодные письма зависят от узнаваемости бренда. Когда вам пишет компания и представляет свои предоставляет свои услуги. Если вы не знаете компанию, даже если вы задумывались о мобильной разработке, не факт, что вы начнете с ней работать. Да, интересно, да, возможно, возможно, свяжемся потом. Поэтому мы решили работать в новом направлении. Это мы назвали его бренд recognition. Повышали узнаваемость бренда. Как мы работаем в этом направлении? На нашем сайте есть отдельный раздел, специальный блог, куда мы пишем статьи. Также мы проводим активно интервью со, стартап со стартапами Западной Европы. И главной целью этих интервью мы ставим не немедленную продажу, а повышение узнаваемости бренда. То есть в процессе интервью мы знакомимся с командой, узнаем, чем они интересуются, как и чем их можно было бы заинтересовать в будущем, то есть узнаем, как мы сможем с ними работать. И в процессе интервью мы рассказываем о себе, кто мы такие, чем мы занимаемся, ну, так, между прочим, что мы могли бы предложить этой компании. И, как я уже сказала, не стали себя целью сделать продажу сегодня и сейчас, мы работаем на будущее. Также мы делаем посадочные страницы, консультируем стартапы, например, по разработке MVP. То есть, работаем во многих направлениях, чтобы повышать нашу узнаваемость на международном рынке. А также хотелось бы отметить о том направлении, как предложи клиенту продукт, а не разработку. Очень важно помнить о том, что когда клиент приходит к нам за приложением, то ему не нужно, его не интересует как, кстати, сам кодинг, сама разработка, то есть как это будет сделано. Ему, его интересует подтверждение его идей, его интересует, э, как он сможет заработать на своем приложении, его интересует самоутверждение или подтверждение его плана. Поэтому э, очень важно на этапе знакомства с клиентом э, собрать информацию о его целях, собрать информацию о том, чем он живет, что его интересует, э, чем он занимается и почему он решил э, заняться разработкой мобильного приложения. Эта информация всегда будет полезна для того, чтобы э, помочь клиенту найти и разработать именно тот продукт, э, который будет отличать его целям, который найдет отклик у его клиентов, у его целевой аудитории. Чтобы он не потратил зря время и деньги на общение с командой, в результате не получил удовлетворяющего эффекта и результата просто ушел разочарованный и, и расстроенный. К сожалению, на торговых площадках не всегда получается пообщаться с клиентом вживую, созвониться, встретиться. Поэтому мы ставим для себя главной задачей вытянуть его на прямое непосредственное общение, созвониться с ним, пообщаться и узнать его лучше и рассказать о нас, чем мы можем ему помочь. Пару слов о том, кто к нам приходит. Условно можно разделить наших заказчиков на вот такие вот категории. Первое это агентство, которое пытается решить э, вопрос нехватки ресурсов. А если им нужна команда, либо отдельный разработчик, мы работаем на э, базе он то есть помогаем решить этот вопрос. Следующее направление это создание нового продукта. А кто же может прийти к нам за новым продуктом? Это стартап с технической экспертизой, то есть стартап с техновым в команде который также ищет либо команду, либо разработчиков к себе. Также это человек с идеей, у которого нет экспертизы, есть только идеи. И о том, особенностях работы с такими заказчиками я расскажу чуть позже. И еще одно направление ⁇ это освоение новой платформы. Это могут быть как стартапы, которые получили финансирование после подтверждения своей идеи, и они пришли за расширением продукта, либо за миграцией на другую платформу, либо это офлайн бизнес который ищет решения для своего бизнеса. Это поиск новых каналов коммуникации с клиентами и решение повышения эффективности работы своей команды. И расскажу о специфике работы с клиентом, у которого нет экспертизы. А с такими клиентами работать не всегда легко, э, зачастую даже сложно. Основные клиенты э, с торговой э, площадки ⁇ Илан ⁇⁇ как раз это люди с идеей, у которых есть идея, но о том, как ее реализовать, есть только общее представление, но зачастую даже нет каких-то документаций, которые они могли бы показать и рассказать. А, с такими клиентами мы... Э, начали работать по новой схеме. Если раньше это было сложно, клиент приходил, рассказывал в общем, что он хотел, было сложно что-то ему посоветовать, дать какую-то оценку и вообще говорить с ним о чем-то конкретном. Поэтому мы пошли по такой модели. Мы предлагаем клиенту рассмотреть модель MVP. То есть мы обсуждаем основной функционал, который было бы желательно реализовать в первой версии. То, что встретится отклик у его целевой аудитории подтверждение его идей э, за минимальные вложения времени и бюджет. Все устраивало, мы двигались на стадию детальной оценки. К сожалению, после стадии грубой оценки около 90% клиентов отпадали. Почему? Потому что, ну, будем откровенны, за небольшое количество времени разработчик не успевал вникнуть детали, не успевал дать какой-то фидбэк клиенту, и оценка не всегда могла быть точной. Особенно на фоне высокой конкуренции на таких торговых площадках, как Ланс и Одеск и на фоне дейтинга со стороны других компаний. Очень сложно, не зацепив ничем клиента, двигаться с ним по общению дальше. Ну вот, если зацепили и пошли на детальную оценку, делали детальный estimate, создавали детальный документ, в котором мы описывали каждую задачу, это был большой документ, задачи были расписаны очень детально, и на создание этого документа уходило от двух до семи дней, в зависимости от объема проекта и от экспертизы клиента, то есть сколько информации с него можно было Тащить. К сожалению, недостаток этой системы в том, что на этот процесс уходило очень много времени, и, как я уже упоминала, ввиду большой конкуренции клиенты успевали перехватывать другие разработчики, выдав ему ну, более точную оценку, может быть не более точную, но быстрее, ниже и за это время за неделю он уже уходил. Пошли этап детальной оценки, мы подписывали контракт и уже потом привлекали в основном команду к общению с клиентом. То есть он знакомился с командой после того, как получил контракт, получил оценку и уже вот больше узнавал о наших процессах. Это, по этой системе мы работали раньше. Это была система, когда мы предлагали больше услуги, а не создание продукта. Работала она хорошо, но мы решили все Теперь и внедряем новые метрики, новые, новые, метки, новые Теперь, когда вот к нам заходит грубость, и мы, мы тратим время, больше времени на общение с клиентом, мы стараемся эм, выдать грубую оценку с каким-то комментарием, по какой-то экспертизе, эм, зацепить клиента на дальнейшее общение. То есть, чтобы он получал грубую оценку не только с цифрами с бюджетом, но и с какими-то... Эм, комментариями, вопросами, предложениями по его, по его проекту. Что можно было бы улучшить, что желательно было бы убрать и какая экспертиза у нас есть в этой области. А дальше мы привлекали команду к общению с клиентом. То есть после групповой оценки мы знакомили клиента с командой, рассказывали о наших процессах, чтобы он напрямую уже видел, с кем он будет работать. Какую помощь ему может оказать команда, что они могут посоветовать таким вот образом? Исходя из нашего опыта, проведение воркшопа с командой, привлечение их к непосредственному общению с клиентами на этапе продажи, даже на, на начальных этапах продаж, повысили эффективность самих продаж, повысили эффективность комментации лидов, возымели положительный эффект не только на продаже, но и на самих клиентов. То есть они увидели заботу о себе, они увидели интерес и они увидели вовлеченность команды, что не могло не радовать и не могло не влиять на их желание продолжить общение с командой уже в рамках проекта. Пару слов хочу рассказать о нашем нововведении, которое мы придумали после этапа группа стимейта, это создание MindMap. Зачастую все наши новые эксперименты приходили после какого-то тяжелого опыта. То есть если что-то у нас не работало, либо что-то работало очень тяжело, и мы думали, как это можно было улучшить. Эта идея пришла на мышление нашей команды, нашему дизайнеру. После того, как, допустим, с клиентом, который, у которого нет никаких требований, ему очень сложно рассказать, что он хочет и как это все можно будет реализовать. Нам было сложно двигаться дальше после любого стимейта, нам нужно было рисовать бейфреймы, right нам нужно было дать очень много времени на выяснение деталей. И была придумана такая схема создания MindMap. То есть проводится воркшоп с клиентом и командой, выясняется основные, основная идея, какой функционал он хочет реализовать, и создается все схематически вот таким вот образом. Расписываем функционал, даем оценку по, по группам, по экранам по группам задач уже. И клиенту намного проще увидеть свое приложение схематически, как оно будет работать, что в него будет входить и сколько времени уйдет на каждое направление работы. Сокращается очень сильно время на уточненную оценку, потому что если раньше детальность тематики занимал несколько дней больше, то MindMap занимает у нас до 4 часов позволяет выдать более точную оценку, позволяет э, клиенту увидеть более наглядную картину о том, что он хочет создать, команде, э, позволяет получить э, тоже лучшее видение того, как будет э, работать проект, как будет работать приложение, то есть схематически изображается э, работа приложения, что положительно тоже сказывается на всех. И еще одним из направлений, которым занимается наша команда, это Customer Education. Как я уже говорила, у нас есть блог, там мы размещаем не только интервью, но и полезную информацию о каких-то технологиях, о каких-то номерках и о нашей экспертизе. Чем это направление может быть полезно в продажах? Не всегда сейлс-менеджеру удается дать адекватный комментарий по технической части, потому что мы не технические специалисты. Поэтому, чтобы не сократить время и не всегда дергать разработчиков на общение с клиентом, либо написание какого-то комментария, предложения, всегда можно обратиться в нашу э, сказать, внутреннее хранилище информации, которое мы используем, э, и дать какой-то ответ по конкретному запросу. Очень часто приходят запросы однотипные. Сейчас популярны социальные приложения, с внедрением геолокации, сообщений, пуши и так далее. То есть всегда можно сократить время, дать информацию и поделиться. Либо же дать ссылку на блог, что также интересует клиентов. Они очень активно посещают нашу страницу, очень активно изучают материалы, которые можно там найти. И как итог хочу еще раз о наших экспериментах, положительных и не очень, которые мы проводили, и о результатах, которые мы привели. Одним из неудачных экспериментов, да, это было может быть и очевидно, но мы решили все-таки попробовать, это начать разработку после грубого стимейта. Было несколько попыток дать клиенту группы стимейт, после чего, если оценка его устраивала, начать с ним сотрудничество. От этой схемы мы очень быстро отказались, потому что группы Estimate не всегда точные, какие-то детали упускались, и очень часто клиент, особенно не техна, и разработчик видели реализацию продукта и проекта по-разному. То есть мы видели это проще, либо наоборот сложнее, и таким образом закладывали какую-то не ту оценку, неправильную оценку, неправильное видение. Клиент это видел тоже по-другому, и на этапе грубой оценки было очень сложно прийти к общему пониманию. От этого эксперимента мы очень быстро отказались и очень не советуем его использовать. Положительный эксперимент – это вовлекать разработчиков, особенно разработчиков, разработчиков с экспертизой в определенной области сделать грубую оценку по проекту. Например, если зашел проект, где необходима интеграция платежей, а мы знаем, что какой-то конкретный разработчик уже работал в этом направлении, и он может дать интересный разводный комментарий, может дать какой-то совет, что-то подсказать, мы стараемся дать оценку этому разработчику. Клиент получает не только оценку, но и интересные интересный совет. Статьи в блог как вспомогательный интернет э, вспомогательный инструмент продаж. Э, я уже не рассказывала Mind Map, как наглядное схематическое изображение э, функционала и очень, на наш взгляд, положительный эффект имеет непосредственное общение команды с клиентом на этапе продаж. Спасибо. Буду рада. Чьи вопросы? Здравствуйте, Артур, у вас компания Пульсар Не можете вас первый вопрос, да, то есть рейд э, э, конверсий, да, по каждому из каналов, да, по, про, который, про которые рассказывали. Это одно. Второе, у вас, ну, то есть я так понимаю, что основная продажа сейчас идет по фикс, -пост, да, то есть не пробовали вы продавать, продавать по тайным материалам. И третье, да, то есть пресейлс все-таки для ну, больших мобильных проектов, да, то есть он может быть достаточно объемный. И то есть чарджит ли вы клиента да, это, если да, то каким образом да, как бы это не знаю, а обыгрывает. Мы стараемся сокращать, конечно, процесс пресейлза, и за него мы не чаржим. Для того, чтобы вот к этой новой схеме мы пришли только как раз потому, что а, преселс а, этап был очень длительный, занимал очень много времени и ресурсов команды. А, иногда он занимал от одного дня до двух недель, поэтому мы поменяли эту схему для того, чтобы сократить время. За этот период, за, за этот этап мы не чакаем клиентов. А, Давай вопрос. А, мы максимально отошли от схемы продаж по фикс Мы работаем э, по тайным материалам, но основное наше направление – это agile. Мы стараемся продавать команду на agile. И как раз, вот что касается ELAX, очень сложно работать по этой схеме. Там не все клиенты, особенно клиенты без технической экспертизы, заинтересованы, знают о том проекте, заинтересованы работать в таком направлении. Поэтому мы стараемся, как я упоминала, искать новые пути продаж. И это стартап. Стартапам это продать проще, им это интересно, они знают, что это такое. И когда общаешься со стартапом, то они рассказывают о своем негативном опыте работы на фиксинг-хостинг. Поэтому, в общем, мы работаем в этом направлении. Что касается конверсии, то она у нас меняется периодически. После улучшения, э, после улучшения изменения схем работы, э, конверсия улучшилась на илансе, конверсия улучшилась по запросам на сайте. Э, если раньше мы теряли до 90% запросов э, на илансе, и, наверное, практически 70% на сайте, то сейчас ситуация поменялась не кардинально, но в лучшую сторону. Скажите, пожалуйста, как вы видите, видел продаж у своей компании через два года? Спасибо. Мы уже разработали стратегию, активно работаем в этом направлении. Мы видим, наверное, больше работы по как исходящих, исходящих запросов. То есть мы хотим работать и искать сами клиентами. То есть Мы хотим найти свою нишу, клиентов, которые, которые мы сможем предложить решения в определенной области. Это enterprise клиенты это стартапы. И работать в этом направлении. Потому что сейчас мы работаем в основном на входящих заказах. Это очень тяжело, потому что мы очень сильно зависим от баланса, мы очень сильно зависим от не всегда понятных метрик, которые работают на биржах. И мы не всегда можем на них повлиять. Если мы Допустим, мы знаем, как ставится отзыв после окончания проекта на элансе, То есть, например, поставил оценку, написал все комментарий. То есть такая метрика, на которую практически невозможно повлиять. Мы ее не видим. Это удовлетворенность клиента в процессе работы, в процессе разработки, то есть в процессе проекта. Практически ставит какую-то оценку, и мы не видим, как она влияет на нас. Если в конце не все могут что-то рассказать, может быть, что-то не устроило в процессе разработки, но мы всегда готовы идти на встречу и поменять процессы, поменять схему работы. И секреты готовы об этом сказать. Окей, окей. И Средняя полученность проекта около трех месяцев. Но у нас есть от одного месяца и до года. мы даем прилагаем полный цикл разработки, туда может э, входить как разработка приложения, а серверная часть и дизайн в нашей команде project менеджеры, тестеры, то есть там может быть до 6 человек. И дякую. Сейчас на одно питание, еще в поезде. Доброе, давайте подякуем Кадин.